Борис не любил суету большого города. Его всегда манила спокойная деревенская жизнь. Он и профессию выбрал соответствующую — егерь. Но жизнь распорядилась так, что, вернувшись после армии в город, он сразу устроился спасателем, и вот уже 10 лет трудился на благо родного города. Он был совсем не компанейским, не любил шумные застолья, не засиживался с коллегами после работы. Всем громким разговорам он предпочитал тихое подсобное помещение, где мог спокойно с книгой в руках ждать вызова. И жил он один, нисколько не страдая от отсутствия общения. Только лишь раз он сделал исключение из собственных правил. Приехав на тушение пожара в частном доме, Борис обратил внимание, что хозяйская овчарка пыталась пробраться в дом, несмотря на бушующий огонь. Крыльцо вовсю полыхало, и все ее попытки были напрасны. Собака скулила и носилась от горящего дома, то к спасателям, то к своему хозяину, заглядывая всем в глаза, словно просила их спасти кого-то, оставшегося внутри огненной ловушки. Хозяин дома сидел, пригорюнившись в стороне, и глядел на разворачивающуюся у него под носом катастрофу. Когда его спросили, есть ли внутри люди, он лишь махнул рукой. «Даська, собака, только недавно родила, щенки там в дальнем углу в корзине. А так я один живу». Спасатели уже вовсю тушили крыльцо, когда Борису удалось войти в охваченный огнем дом и вынести корзину с маленькими комочками внутри. Дым от пожара еще не проник в комнату, в основном огонь повредил прихожую и чулан, так что со щенками было все хорошо. Радостная мать бросилась к своим детям. Когда спасатели сворачивались, Борис подошел к корзине, чтобы проверить, как себя чувствуют щенки. Овчарка-мать взглянула на мужчину с благодарностью и носом ткнула в одного из своих детенышей. Борис понял, что так она благодарит за спасение детей и отдает свое самое дорогое сокровище. Борис осторожно взял на руки маленький клубок шерсти, погладил сначала щенка, затем его мать. Так у Бориса в его холостяцкой квартире появился преданный друг Аргон. Когда Борису предложили место работать егерем в природном национальном парке, в 100 километрах от родного города, он сразу же согласился. Мужчина без сожаления оставил спасательный отряд и, прихватив с собой верного друга, отбыл к месту новой службы. Там в лесу никто не мог помешать Борису своими шумными разговорами, надоедливой городской суетой и показушным притворством. Его избушка стояла километрах в 10 от ближайшей деревни. Туда он наведывался пару раз в месяц. В основном он жил рыбалкой, сам заготавливал себе чай, собирал грибы и ягоды. Из всех жителей деревни он подружился только с Артуром, который лет 10 назад, выйдя на пенсию, переехал со своей женой Мариной на малую родину. В городе Артур трудился ветеринаром, и когда Аргон сильно заболел, Борис кинулся в деревню искать человека, кто ему бы помог. И на его счастье, Артур как раз оказался тем, кто Борису был нужен. Так мужчины и подружились. Теперь Артур раз в неделю приходил к Борису и приносил козье молоко, яйца и овощи, выращенные на его огороде. Так прошел год. Однажды Бориса разбудили голоса возле его избушки. Это было очень неожиданно, ведь к нему никто не заглядывал. Мужчина вышел на крыльцо. У калитки стоял незнакомец. Это был молодой мужчина, лет 20, спортивного телосложения. Еще двое таких же качков стояли в сторонке. Парень без спроса открыл калитку, зашел во двор и без всякого приветствия сказал: «Не видел никого в лесу постороннего». «Нет», — ответил егерь. «Кого ты потерял?» «Не твое дело», — огрызнулся парень. «Держи номер телефона, позвонишь, если увидишь что-то подозрительное». Затем быстро вышел со двора, и вся троица быстро пошла в сторону леса. «Странно», — подумал Борис, — «кого это они ищут? Явно этому человеку нужна моя помощь. Что-то мне эти парни не нравятся. Аргон, ко мне». Взяв ружье, он вместе с овчаркой отправились в лес. Настя все свои 13 лет жила с мамой. Про своего отца она ничего не знала. Сколько бы она ни спрашивала, мама молчала или уходила от разговора. Да хоть бы просто сказала, что он алкоголик и давно умер от водки, говорила девочка, но нет же, молчит.
Настину маму звали Лариса. Она работала учительницей французского языка в школе. Жили они с дочкой скромно, но дружно. Настя вообще была очень разумная девочка и, в отличие от сверстниц, понимала, что главное в жизни не одежда, а знание. Мать ее всегда учила бережливости, скромности и доброте. Настя любила читать книги и предпочитала проводить вечера дома с учебниками, а не слоняясь по магазинам и улицам. Жизнь матери и дочери текла мирно и тихо, пока одно происшествие не перевернуло их жизнь. Все началось ранним утром в апреле. На дворе стояла теплая весенняя погода, и Настя уже несколько дней готовилась к майской эстафете. По утрам она выходила на утреннюю пробежку и пробегала один и тот же маршрут, который тянулся через весь город и его окраины. Бежать девочке приходилось сначала вдоль трассы, затем по полю, которое давно превратилось в заросший бурьяном луг. Обычно по этому полю дачники ездили на свои участки, поэтому дорога была натоптана, и девочке было совсем не страшно. Дальше ее путь пролегал немного по лесу, и затем вновь выходил на трассу, по которой Настя возвращалась домой. Весь путь у юной спортсменки составлял километров 10, и она легко укладывалась в 50 минут. В день, который разделил жизнь этой семьи на «до» и «после», Настя не вернулась домой ни через час, ни через два. Лариса забеспокоилась, но попытки дозвониться до дочери ни к чему не привели. Мать решила идти на поиски дочери. На середине пути мать обнаружила телефон дочери, который валялся рядом с тропинкой. Сердце матери заколотилось с бешеной скоростью. Трясущимися от волнения руками она набрала номер полиции и сообщила, что у нее пропала дочка. Дежурный по телефону сказал, что матери нужно подъехать в отделение, а вообще будет лучше, если она вернется домой и будет ждать дочь дома. Когда нагуляется, вернется. А у полиции и так дел полно. У них одного влиятельного человека похитили, и весь личный состав сейчас брошен на раскрытие этого громкого преступления. Так что дежурный посоветовал идти мамаше домой и ждать свою дочь там. И положил трубку. Важным человеком оказался генеральный директор местной фабрики. Вечером он вышел с территории завода, но до дома так и не добрался. Его машина была найдена на окраине города, полностью сожженной. Следов же самого мужчины в ней не было. В их маленьком тихом городишке никогда ничего подобного не случалось. Максимум, что у них происходило, это выходные пьяные драки. Настя бежала по знакомой тропинке. В ее ушах играла музыка, на небе не было ни облачка, а в глаза светило уже вставшее солнце. Подбегая к лесу, ей, несмотря на то, что музыка играла достаточно громко, послышались какие-то крики. Девочка выключила проигрыватель и стала оглядываться по сторонам. Сквозь деревья в глубине леса она услышала мужские голоса. Она тихонечко подобралась поближе. Там Настя увидела 4 мужчин. 3 стояли, окружив 4-го, который стоял на коленях. Он умолял его пощадить. Тот, что стоял на коленях, был одет в деловой костюм, а бандиты были в спортивном. Один из них ударил мужчину кулаком в лицо, и тот упал. Его подняли. Мужчина говорил, что отдал уже все, что у него было, и больше денег у него нет. Но нависшие над ним отморозки, видимо, думали, что можно поиметь еще. Затем парень, что стоял позади пленника, достал пистолет и, ни слова не говоря, выстрелил мужчине в затылок. Настя от страха и неожиданности вскрикнула. Все 3 бандитов повернули головы на звук и заметили девочку. «Беги!» промелькнуло в ее голове. «Беги, что есть силы!» Тот, у кого в руках было оружие, выстрелил в сторону Насти. Девочка побежала напролом, сквозь кусты, в чащу леса. «Если они меня догонят, то убьют так же, как того мужчину. Как же мама будет жить без меня? Ведь у нее больше никого нет», — так думала девочка и бежала со всех ног, не разбирая дороги. Сзади она все еще слышала треск ломающихся веток и голоса бандитов. Настя бежала, не разбирая дороги, уже где-то час. Она боялась остановиться и перевести дух. Хотя ее преследователи давно уже сдались и потеряли надежду догнать девочку. Они вернулись к телу мужчины.
Сейчас их первостепенной задачей было спрятать тело покойного, а затем они вернутся к поиску свидетельницы их преступления. Когда Настя наконец-то решилась передохнуть и оглядеться, то поняла, что заблудилась. Ее телефон где-то выпал, а она даже не заметила. На небо неожиданно налетели тучи, закрапал дождик, солнце скрылось, и девочка не знала, в какую сторону идти. Она решила просто двигаться, подумав, что куда-нибудь обязательно выйдет. Бандиты, забросав тело покойного ветками, сели в машину и стали ездить по округе, спрашивая у встречных людей, не видели ли они что-то необычное. Так они добрались и до Бориса. Борис вместе с Аргоном уже 3 часа бродили по лесу. Мужчина принял решение, что пора возвращаться, и никого в лесу нет, но Аргон встал в стойку, прислушался и громко залаял. Борис скомандовал собаке, и она понеслась с места. Егерь понял, что его умный пес кого-то учуял. Бросившись за собакой, метров через 300, он увидел, как возле маленькой девочки сидит его верная овчарка. Девочка испуганными глазами смотрела на мужчину. «Не бойся», — сказал Борис, — «ты одна в лесу. Ты заблудилась. Я егерь, а это моя собака Аргон. Он добрый. Ко мне», — скомандовал Борис, и овчарка подбежала к мужчине, обошла его кругом и села возле его левой ноги. Девочка не могла полностью довериться незнакомцу. Она, конечно, поняла, что этого человека не было среди тех 3 негодяев, но он же все равно мог быть их соучастником. Она прикидывала в голове, если она побежит, то через сколько метров его собака вопьется зубами ей в ногу. Но бежать сил уже не было. Настя сильно устала и хотела пить, поэтому она решила довериться этому мужчине. Она чувствовала, что от него веет защитой, а не нападением. По дороге она рассказала Борису, что стала свидетельницей убийства человека, и что за ней гнались бандиты, поэтому она убежала от них подальше в лес, и сейчас они наверняка ее ищут, чтобы убить. Настя думала, что егерь рассмеется над ее словами, не поверив в ее рассказ. Но мужчина кивал головой и был очень серьезен. Он точно знал, что эти отморозки ее ищут, и думал, где спрятать девчушку, пока он сообщит о случившемся в город. Оставлять девочку одну в избушке было опасно, ведь бандиты уже наведывались сюда, значит, могут вернуться. Добравшись пешком до домика Игоря, Борис пошел в сарай, открыл большие ворота и выкатил во двор старый мотоцикл, который остался от предыдущего лесничего. Борис на нем уже не раз ездил в деревню. Он посадил девочку и собаку в коляску, и они помчались к дому Артура. Там между мужчинами состоялся серьезный разговор. Оказалось, что к Артуру тоже наведывались эти бандиты, поэтому ему не нужно было долго объяснять, какую опасность они представляют всем, кого встретят на своем пути. Борис попросил спрятать Настю, оставил им для охраны Аргона, а сам поехал до трассы, где была устойчивая сотовая связь, чтобы сообщить в полицию об убийстве человека и успокоить маму девочки. Через полчаса у него состоялся разговор сначала с дежурным полицейским. Слава богу, что он оказался сообразительным и долго объяснять не пришлось, а затем позвонил матери Насти, которая, услышав о том, что дочь жива, заплакала и стала умолять сказать, как до нее добраться. Борис объяснил дорогу, и Лариса сказала, что уже едет. Когда Борис вернулся к дому Артура, он увидел незнакомый внедорожник, рядом с которым стояли 3 упырей. До прибытия опергруппы было часа 1,5. Нужно было всеми правдами и неправдами задержать бандитов. Борис остановился рядом с автомобилем и крикнул: «Хорошо, что вы сами мне попались, а то я как раз собирался звонить вам. К моему дому девчонка вышла из леса. Не ее ли вы утром искали? Может, и ее. Ну, поехали, покажу». Борис старался как можно громче говорить, чтобы спрятавшиеся в доме Артур с женой и Настей могли его услышать. Затем Борис завел мотоцикл и поехал вперед. Бандиты двинулись следом. Он ехал неторопливо, обдумывая по дороге, как лучше поступить с бандитами. Вот уже впереди показалась крыша его дома. Борис остановился, не доезжая до избы метров 500. Отморозки остановились тоже. «Дальше пойдем пешком», — скомандовал Борис.
Бандиты вальяжно вышли из машины и потянулись по узкой тропке вглубь леса. Когда все трое прошли мимо лесничего, он достал из коляски своего мотоцикла охотничье ружье и передернул затвор. Все трое остановились и обернулись. «На колени, падлы! Руки за голову! Кто попробует бежать, стрелять буду на поражение», — грозно сообщил егерь. Затем он бросил ближайшему бандиту веревку и приказал связать руки остальным. Тот только смачно сплюнул под ноги Борису. Борис, недолго думая, выстрелил, и бандит в красной бандане почувствовал, как пуля пролетела где-то совсем рядом с ним. «Следующая прилетит точно в цель, не сомневайся», — крикнул сквозь зубы егерь. Тот, испугавшись, торопливо поднялся и принялся связывать руки своим подельникам. Спустя час подъехала опергруппа, и сразу следом за ними появилась Лариса. Пока Борис беседовал с одними оперативниками, Настя в доме Артура уже вовсю давала показания о событиях, невольной свидетельницей которых она стала сегодня утром. Спустя несколько часов Борис вернулся в дом Артура. Там его ждали Настя с мамой. Они хотели отблагодарить мужчину за чудесное спасение девочки. Когда Борис вошел и увидел Ларису, то потерял дар речи. Перед ним стояла девушка, с которой он познакомился очень много лет назад, и у них случилась одна единственная ночь любви. Наутро они расстались, обещая звонить друг другу, но забыли обменяться контактами. Сколько бы Борис ни спрашивал про таинственную незнакомку, никто из друзей не знал, с кем она пришла тогда на вечеринку. Спустя месяц Борис ушел в армию и больше никогда не встречался с Ларисой. С тех пор прошло уже 14 лет, но он помнил эти глаза и эту улыбку. Лариса тоже сразу вспомнила этого красивого парня. «Мама, этот дядя и его собака спасли меня в лесу. Дядя Боря, можно я поиграю с Аргоном?» Лариса, вытаращив глаза, уставилась на Бориса. Как он возмужал, он стал еще красивее. Чувства, которые вспыхнули в ней, когда она его впервые увидела много лет назад, вернулись снова, будто и не было всех этих прожитых лет. «Борис, Лариса, Борис, я столько лет ждала, чтобы сказать тебе одну важную вещь. Настя, ты часто спрашивала про своего отца, так вот познакомься. Это твой отец». Дорогие друзья, если вам понравилась история, обязательно оставьте комментарий и подпишитесь на канал. До свидания.